Перед вами главный тренер команды Казань Матричин Владимир Николаевич. Добрый день. Что вы Кого есть? Ну, ваша да. команда по опыту. Ну, Мы приезжаем на Азов, что было ясно игра нормальная. Я сразу вопрос задеваю. У вас <связать> какие-то проблемы с составом ну, или просто эта игра не являлась? В турнир специально в с турниром задачи перед ней, поэтому да? это просто состав. Да, играет, ничего не решал. То есть все живы, здоровы. В финальной части мы ждем, ждем да? ту Казань, которая сыграла в ничью сторону. Да, да. Скажите, пожалуйста, в прошлом году вам буквально полшага не хватило до финальной части. А в этом году мы не нее уже попали. Как, каким образом поменялась команда, изменилась, появились новые люди, и это а, та Казань, которая играла два года назад в финальной части? Да, та готов два года назад. В том году мы немножко не производят в Аспане. Гамбова в Казани. Мы знаем, что вы проводили в этом году и довольно-таки серьезная поддержка болельщиков там у вас присутствовала по отчетам. А как Гамбол развивается в целом, Помогают ли вам ставить какие-то задачи, может быть, выхода в высшую лигу или это все-таки долгосрочно? Ну, я думаю, в ближайшее время, мы так думаем, в ближайшее время, Там поддержка есть, на посмотрим. Сейчас остался маленький сажок, все равно но я не В таком случае желаем Дальше, на есть в, принципе, в финале.